Здравствуйте, это программа «Интервью дня» на телеканале Тува-24, в студии Татьяна Рамазанова. Я представляю своего гостя. Сегодня в студии исполняющий обязанности заместителя председателя правительства Республики Тыва, министра экономики Республики Тыва Айдес Александрович Сад. Здравствуйте. Здравствуйте. Айдес Александрович, спасибо, что пришли к нам в студию ответить на наши небольшие вопросы. С мая текущего года вы в команде Владислава Хавалыга. Взятый курс на обновление наверняка коснется в первую очередь экономики. Есть какое-то основное направление этой важной сферы, которое сейчас будет развиваться, над которым вы сейчас работаете? Главная задача, которая стоит перед правительством Республики Тыва, это повышение доходности нашего населения. Мы данный вопрос будем решать через увеличение объема валового оригинального продукта. На сегодняшний день мы определили три отрасли, которые занимают наибольшую долю в структуре ВРП. Это у нас промышленное производство, сельское хозяйство и строительство. В части промышленного производства на сегодняшний день у нас львиную долю занимает добывающая промышленность, но нам необходимо делать упор на развитие обрабатывающей промышленности. Среди регионов Сибирского федерального округа показатель по обрабатывающей промышленности у нас, к сожалению, самый низкий. Если в среднем по Сибири у нас до 36% находится, у нас на уровне 3%. Соответственно, необходимо развивать обрабатывающее производство как в сельском хозяйстве, так и в легкой промышленности. В части отрасли строительства нам необходимо развивать производство своих строительных материалов, что впоследствии приведет к удешевлению стоимости самого строительства. Удешевление стоимости самого строительства приведет к увеличению объемов строительства. А это автоматически новые рабочие места. И также мы считаем, что это повлияет на снижение стоимости жилья для нашего населения. В отрасли сельского хозяйства мы знаем, что большая часть нашего населения находится в сельской местности, либо ведут личное подсобное хозяйство. Соответственно, в этой отрасли нам необходимо простимулировать наших жителей для того, чтобы у них была возможность наращивать объемы производства своей продукции. То есть мы должны им гарантировать тот факт, что если они вырастят больше скота, увеличат надой с единицы головы крупного рогатого скота, мы сможем это все принять и переработать. Вот эти три основные направления мы планируем развивать. То есть сейчас идет проработка каждого из этих направлений? Да. Айдес Александрович, вы уроженец Пихемского района. Вот если, допустим, взять ваш родной район, вот насколько он сегодня стабильно, экономически стабилен вот в этом плане, и что требуется для его развития, вот если взять данный район? Пихемский Кожун по рейтингу муниципалитетов на самом деле никогда не опускался ниже первой десятки. Несколько лет подряд он находился в первой тройке муниципальных районов. Соответственно, на этот рейтинг также влияли показатели экономического развития. Я помню, как в детстве день и ночь в посевную пору работала сельхозтехника, у нас была молочная ферма. Я помню, что выпускалась самая вкусная газированная вода, со слов, конечно, наших местных жителей. И считаю, что эти направления на сегодняшний день они до сих пор актуальны. То есть люди, готовые работать в сельском хозяйстве, работать на земле, развивать личное подсобное хозяйство. У нас было 3 коровы, с десяток кур, несколько свиней. То есть это было нормой, люди обеспечивали себя своими товарами. Ну, допустим, это Пихемский район, а, допустим, другие районы, вы уже рассматривали, какие районы и по какому направлению будет работать экономика этих районов, куда ее нужно направить? У нас на сегодняшний день каждый район рассматривается именно в определенной специализации. Мы знаем, что большой туристический потенциал и сельхозпотенциал есть у нас в Тандинском районе. В части западных Кожунов мы сейчас проводим работу по передаче в федеральную собственность автомобильной дороги Агдаура-Абаза. Соответственно, при осуществлении данного решения мы считаем, что у нас будет сформирован трансграничный коридор в сторону Монголии из Абакана с юга Красноярского края. Потоки, которые идут на сегодняшний день через Алтай, они будут выгоднее через нашу территорию как минимум на 15-20%.
Соответственно, это повлечет за собой развитие придорожного сервиса, будет возможность завозить более дешевые продукты с более короткого расстояния. Это повлечет снижение стоимости строительных материалов на территории западных Кожунов. То есть в разрезе каждого Кожуна мы определяем определенные точки развития, на чем необходимо специализироваться. Где-то у нас специализация на растениеводстве в отрасли сельского хозяйства, где-то у нас больше упор на туризм, а где-то у нас будут осуществлять деятельность крупнодобывающих промышленных предприятий. Они будут пополнять налоговую базу Республики Тыва. Ну, допустим, по переработке наверняка каждый Кожун может восстановить те структуры, потому что везде есть где-то овцы, где-то крупный рогатый скот, где-то лошади. То есть какая-то переработка везде может быть. То есть в той или иной степени, больше или меньше. Нам необходимо выстроить правильную цепочку взаимодействия данных личных подсобных хозяйств, либо крестьянских и фермерских хозяйств, для того, чтобы была для животноводца оптимальная кормовая база, то есть чтобы какой-то район занимался выращиванием, растениеводством, а в каком-то муниципальном районе у нас развивалось скотоводство, животноводство. То есть вот выстраивание этих логистических цепочек – это сейчас одна из основных задач, которая стоит перед Министерством сельского хозяйства Республики Тыва. А насколько, Айдыс Александрович, возможно в каких-то Кожунах восстановить, допустим, те же молочные фермы, либо какие-то кирпичные заводы, какие-то предприятия, либо забыть про то, что разрушилось еще в советские времена, и начать восстанавливать заново? Вот ваше видение на этот счет. Вопрос восстановления какого-либо производства, он требует дополнительного изучения, исходя из наличия тех возможностей, которые есть в части технического присоединения к электросетям, допустим. В каких-то местах уже тех присоединений невозможно, потому что отсутствует свободная энергомощность. Соответственно, при всем желании там без электроэнергии там производство будет невозможно. Соответственно, проект по восстановлению какого-то производства, он должен быть проанализирован со всех сторон. Просто так заявить о том, что мы будем восстанавливать все какие-то производства, которые раньше были, мы не можем. Каждый проект требует определенную долю финансирования, исходя из тех затрат, которые там необходимы. Ну, наверное, это будет экономически невыгодно. Да, зачем восстанавливать, если остался один, допустим, цокольный этаж? Ну, насколько я знаю, вы хорошо вы уже вниклись в историю всех Кожунов и каждый день прорабатываете эти вопросы. Что восстановить там, где помочь, в каком Кожуне. А, допустим, по инвесторам, если мы будем говорить в глобальном масштабе, что нужно сделать, чтобы в республику пришли инвесторы в самые разные отрасли? Для инвесторов в первую очередь необходимы прогнозируемые и четко оговоренные правила ведения деятельности на своей территории, чтобы у них все было возможно запланировать. Возможно было запланировать, в каком моменте они заходят, получают земельный участок, в какой момент они могут рассчитывать на технологическое присоединение к инженерной инфраструктуре и в каких условиях деятельности в части налогообложения они будут реализовывать свой проект. Исходя из этого, они составляют свою финансово-экономическую модель и смотрят, обращают внимание на срок окупаемости, смотрят те объемы расходов и обязательных платежей, которые они понесут, и принимают решение о вхождении на территорию Республики Тыва со своим проектом или нет. То есть этот свод правил и правила игры, по сути, для инвестора будут касаться также и органов исполнительной власти, регулирующих организаций и энергоресурсоснабжающих организаций. Если мы сформируем четкие оговоренные правила, которые невозможно будет изменить в одностороннем порядке, то принятие решения инвестору будет гораздо легче. Айдыс Александрович, когда вы работали в Москве до приглашения в республику, вы наверняка следили за тем, что происходит на вашей родине, и, может быть, уже что-то строили, какие-то планы? То есть вообще ожидаемо было, что вас назначат на должность министра экономики Республики Тыва и исполняющего обязанности заместителя председателя. Это все-таки такая очень непростая сфера, экономика.
Тот проект индивидуальной программы социально-экономического развития Республики Тыва, который на сегодня утвержден, я принимал непосредственное участие в его разработке. Соответственно, естественно, я не мог не обращать внимания на судьбу этой программы, на те решения, которые в дальнейшем принимались по этой программе. Естественно, я наблюдал за всеми теми проектами, которые будут развиваться. Программа у нас концептуально написана в соответствии с необходимыми требованиями, в соответствии со стратегиями. И, естественно, мне хотелось бы применить свои силы уже в реализации этой программы на уже территории Республики Тыва. Достаточный опыт по работе с инвесторами я получил. Владислав Товарищевич при приеме на работу поставил определенные задачи, которые формулируются исходя из того, что мы прошли сложный 2020 пандемийный год. В апреле текущего года у нас был приостановлен проект по строительству железной дороги Курагино-Кызыл. А этот проект являлся одним из пунктов нашей индивидуальной программы социально-экономического развития. Соответственно, необходимо было проверить расстановку сил и средств, которыми обладает наша республика, и при необходимости выйти с предложением о корректировке данной программы. Данную работу мы провели. Сейчас будем уже выходить на изменения нормативно-правовым актам правительства Российской Федерации. Айдес Александрович, насколько часто вы бываете в Кожунах республики? Командировки? За текущий месяц, который я чуть больше месяца, который проработал, я каждую неделю выезжаю в один Кожун. Получается так. Спасибо большое за то, что вы пришли к нам в студию. Думаю, что это не последняя встреча. Желаю вам хорошей, удачной работы в команде Владислава Хавалыга, у которой главный девиз на обновление. Новая команда, обновление и развитие республики. Это была программа «Интервью дня». В студии сегодня у нас был заместитель председателя правительства Республики Тыва, министр экономики Республики Тыва Айдес Александрович Сад. Спасибо. Всего доброго. Спасибо.